Сегодня мы проверим, как работает ревитализант, и покажем, как он восстанавливает подшипник. Возьмем обычные, но качественные подшипники из прочной инструментальной стали из одной партии с одинаковой заводской маркировкой. Пока они не разобраны, проверим величину радиальных люфтов. Замеры производим при помощи индикаторного приспособления с ценой деления 1 микрон. Первый — 0,49 мм, второй — 0,42. Цифры в пределах допусков. Они еще раз подтверждают качество подшипников. А теперь давайте разберем подшипники и испортим их. Нанесем на дорожке качения дефект при помощи гравюрной фрезы. При реальной эксплуатации такие царапины могут со временем привести к поломке. Дополнительно маркируем подшипники. В образец номер 1 закладываем смазку ХАДА с ревитализантом и обычную смазку хорошего качества в образец номер 2. Работу подшипников под нагрузкой обеспечивает специальный станок. Его основные узлы — электродвигатель, муфта, опорный узел, силовые винты, вал и 2 подшипника. Каждый винт создает изгибающую нагрузку на вал. Эти 2 радиальные силы уравновешивают друг друга. Поэтому вал максимально разгружен и практически не испытывает напряжения изгиба при вращении. Устанавливаем подшипники на вал. Фиксируем их с помощью гайки. Включаем установку. Сейчас на каждый подшипник действует серьезная радиальная нагрузка, порядка 8000 ньютон. Частота вращения около 1000 оборотов в минуту. Во время работы установки и происходит восстановление подшипника, то есть устранение дефекта путем формирования металлокерамического покрытия. Постоянно контролируем температуру подшипников, чтобы не допустить их перегрева. При заявленной нагрузке и скорости покрытие сформируется за 8 часов. Мы же останавливаем нашу установку через 5 часов, специально не дожидаясь конца обработки. На этой стадии царапины закатаны еще не полностью, и есть уникальная возможность увидеть, как именно проходит формирование слоя металлокерамики. Пока дефект еще просматривается, но при прикосновении уже неощутим. Обратите внимание, поверхность не стерта, а наоборот, как бы залита стекловидным материалом. Это и есть металлокерамическое покрытие, результат работы ревитализанта. И наш контрольный образец. По цвету он как бы немного подгорел. Под нагрузкой разрушение шло достаточно интенсивно. На поверхности видны царапины и мелкие раковинки. Вновь замеряем радиальные люфты. Подшипник со смазкой ХАДА 0,04 мм, то есть люфт уменьшился на 9 микрон. Контрольный образец 0,61 мм. Люфт увеличился на 19 микрон. Замеры показали значительное улучшение характеристик подшипника, работавшего на смазке с ревитализантом. Опыт подтверждает: железо действительно можно лечить.